Мир вам, благословенные братья и сестры. Можем смело сказать, до этого места помог нам Бог. что Бог нам дает надежду. Сейчас в наше время не хватает у людей надежды. Я хотел бы рассуждать на такую тему о жажде. Но мы знаем, что, все, что такое жажда. Все мы ее, кто-то испытывал в большей мере, кто-то в меньшей. Это физиологическое состояние тела, когда мозг, импульсы дает телу, что если сейчас не пополнишь тело с жидкостью, водой, то ты умрешь. Мы знаем, что в среднем три дня без воды может человек. Я не беру там, где Бог присутствует. Там, там больше людей, когда в посте, то Божье присутствие. А простой человек физически может три дня. Без еды больше. Я в свое время ощутил жажду, когда работал на бусе. Меня послали в командировку в Одесскую область, туда под Измаил на Бахче, кавунами грузиться. Я думаю, там за пару часов загружусь, приехал, а там две фуры стояло, а я с собой воды не взял. И я там реально ощутил, как хочется пить, что такое жажда, что готов даже больше заплатить цену, чем стоит эта вода. Когда Бог создавал рыбу, Бог говорил с морем. Когда Бог создавал э, деревья, Бог говорил с землей. Когда Бог создавал человека, Бог говорил с собой. Это показывает, что без Бога мы не можем жить, духовно имею в виду, что мы, будем мертв... мы умрем, мы а будем не жив... мертвецами, если в нас не будет Бога. Я задаю вопрос, в первую очередь к себе, че жаждешь ты Бога? Для меня библейный герой – это Давид. Каждый раз я его читаю, и понимаю, что если бы он с ранней зари не искал Господа, чтобы все-все подвиги, которые он делал, и Бог бы не сказал про Давида, «Муж по сердцу моему», я все время рассуждал над этой ситуацией, когда Давид с войском ушел, оставил Сакелах, свой город, и пришел, город разрушен, город разграблен, родителей нет, у кого-то детей нет, жен нет, враг увел. Преимущество я молчу, то было не главное тогда. И в то время, когда разворачивался бежать в погоню, хотя его лучшие друзья, его телохранитель, его войско начало роптать, и он понимал, что если он промедит, его побьют камнями. Он говорит, я спрошу у Бога, что мне делать. Вот эта жажда дала ему доверие. Он понимал, что без Бога напрасно будут его вот эти вот метания. И в то время, когда он спрашивал у Бога, Бог ему там оставил навигатор. Я имею в виду слугу того больного, которого кинули раба, и который их привел, и они все вернули, и убытка не было. Я хочу зачитать место и чуть поразмышлять. Это Иоанна, 7 глава, с 36... 37 стишка. «В последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря, «Кто жаждет, иди ко мне и пей». Кто верует в меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой. Это сказала на духе, которого имели принять верующие в него, ибо еще не было на них духа святого, потому что Иисус еще не был прославлен. Мы все понимаем, мы духовные люди, что такое реки воды живой. Это дух святой, которого нам оставил Христос. В наши дни часто задают вопрос, Боже, почему, когда дьявол так конкретно завоевывают планету, завоевывают людей. Многие томятся, и в церквях томятся, и не знающие Бога томятся. Кто-то в болезнях, кто-то в депрессиях. Такие проблемы, что врачи разводят руками, говорю, Господь, ну ты же сказал, что ты дал нам эту власть. Почему? Почему нет дерзновения про себя, говорю, в первую очередь? Почему у меня нет дерзновения подойти, запретить болезни? Ты же все можешь. И Бог мне сказал, что наполнен я тобой. Часто мы жаждем о чем-то материальном, кто-то о семье, кто-то еще о чем-то. Но наш фокус не наведен на Христа, без которого мы умрем, без которого будем ходить мертвы. В Писании написано, и пошли, и проповедовали, и исцеляли, и изгоняли, и освобождали при помощи силы Духа Святого. Дух Святой нам дан, чтобы познакомиться с Христом. Дух Святой нас приводит ко Христу, открывает нам Христа, Его любовь. И мы понимаем, что без Духа Святого мы ничего не сможем сделать. Ибо сейчас время Духа Святого. Я хотел бы, чтобы все, кто призывает Иисуса Христа, кто знает и говорит, что Он спасен, чтобы все жаждали, все ходили в помазание в силе Духа Святого. Я знаю, что многие ходят, но я хотел бы, чтобы мы каждый, в том числе я, в первую очередь, пересмотрел свои отношения со Христом. Давид с ранней зари искал, Давид говорит, заберите все материально, все у меня заберите. Забери, он говорит Господу, только общение с тобой не забирай, только ты не уходи от меня. Часто, когда какая-то проблема приходит, когда вот война началась, я смотрю по народу Божьему, по себе, было больше переживаний, как-то нервничали. Тут у нас вроде Бог защитил нашу местность, все успокоились, обратно взор не туда, обратно не то желаем, не то хотим, я понимаю, что мы живем в интересное время, и Бог готовит церковь, чтобы церковь несла Евангелие, чтобы церковь освобождала томленые души, чтобы церковь исцеляла, и чтобы люди в церкви находили свободу и находили исцеление. Я об этом хотел, чтобы мы рассуждали, размышляли. И коротко-то хотел бы сейчас перед молитвой призвать, чтобы мы помолились и сказали, «Господь, особенно Дух Святой, наполняй нас! Наполняй нас!» действуй через нас. Без Тебя мы ничего не сможем, но все могу укреплять у меня, Господи. Будь с нами, Дух Святой. Открывай нам, мы просто даже, я про себя говорю, не понимаю той любви и того, что сделал Христос для меня. Чтобы я это понял, по-другому ходил бы пред Ним, по-другому бы искал. Но я благодарен Богу, что Он показывает, что мне не хватает Его присутствия. Что я без Него, с Ним поменяется мое окружение, поменяться моя жизнь. Что не будет сомнений. Ибо когда война началась я общался с одним братом, он был спокоен. Он говорит, до да сегодняшнего дня у меня было много жизней, Бог меня хранил. Он говорит, просто я не хочу говорить те обстоятельства, которые происходили. И чем мне переживать? И он приехал с оккупированной территорией, и вреда ничего не было, и через него Бог там действовал. И многие-многие чудеса знамения были. Он говорит: но для этого есть цена. У Давида была цена с ранней зари. И он говорит, и у него день, и утро ранее начиналось с искания Бога, с наполнения Бога. И тогда, когда Бог нас наполняет, у нас другое мышление, мы светимся Духом Святым, и, и силы зла видят, кто это идет. Видят и стараются не соприкасаться, потому что мы призваны нести Евангелие, нести свободу. Свободу от динами... демонических проявлений в людях. Свободу от неверия. Давайте помолимся, призовем. Аминь. Отец Небесный, слава Тебе и хвала Тебе, Ты чудный, вечный, могущий, Кей, Фаравара, Кей, Ширарабара, Кей, Ри, Ты достойный славы, Ты достойный хвала, я нуждаюсь в Тебе, Господь. Я нуждаюсь в Твоем присутствии, Иисус. Прибудь на этом месте, прибудь на этом месте, Господь. Ты царь царей, Ты Бог Богов, Тебе вся слава, Тебе вся хвала. Будь прославлен, будь возвеличен, Господь, мы нуждаемся в Тебе. Кеищи Рабаки, Кеиши, Тарабаха. Аллилуйя. Аллилуйя, сама. Аллилуйя, сама, сама, сама. Валерий Твое, Господь. Ты чуден, ты вечен, Ты мой. Тебе все славы. Тебе все помах, Господь, на то, на полную род Твой. Thank Тебе, Господь, ты чуден, ты вечен, ты могущий, ты бесный. Небесный, мы благодарим Тебя за то, что Ты стучишься в наши сердца. Ты открываешь нам, Господь, наши недостатки. И Ты, любящий Бог, наполняй народ Твой. Наполняй народ присутствием Твоим, Господь. Аллилуйя. Отец, слава Тебе за все. Ты чудный Бог, Ты вечный Бог. Мы благодарны Тебе, что открываешь нам, Господь. Что Ты показываешь, что мы без Тебя не можем, что мы зависимы от Тебя, Господь. Что мы нуждаемся в Тебе. Я благодарен, что наполняешь, я прошу Тебя, наполни народ Твой, Господь. Наполни народ Твой силой, помазанием, благодатью. В Духе Святом ходить народу Твоему, Господь. Исполнять призвание, для чего Ты призвал церковь, Господь. Живую церковь. Аллилуйя. Благослови. И будь прославлен Вечный Бог, Отец и Дух Святой. Аминь. Отчий наш, Сущий Нами. Нехай святиться. Нехай придет царство.